Всем привет! Я не знаю, слышно меня или нет, но у нас метель уже который день. Причем такой сильный ветер, очень сильный ветер. Вот, смотрите, зашла в баню на улице, потому что стоять невозможно. Из бани снимаю. Здесь я звук убрала, потому что совсем ничего не было слышно. Сильный ветер, вьюга, пурга. И на улицу выйти невозможно, честно говоря, потому что очень сильный ветер. В такую погоду мы дома сидели. Пока на улице такая погода, мы решили сделать пиццу. Обжарила я грибочки здесь. Добавлю бекон. Вот я уже приготовила бекончик, нарезала. Еще нарезала огурчики, сырочек. В общем, все, что было в холодильнике, все достала. Вот так распределила я тесто. Противень у меня такое большое, довольно-таки. Ну все, вот я всю начинку распределила. Натерла сверху сыром. И сейчас отправляем в духовку. Вот еще Тимошка, как всегда, рядом со мной. И там ходит. И все, наша большая пицца готова. Получилось очень вкусно, хрустяще. Такая пицца получилась у нас огромная. Давай, Милен, ты тоже свою пиццу покажи. Еще у Милены маленькая пицца. Она сама ее сделала. И еще у нас чуть тесто осталось. Мы еще засунули маленькую, еще одну пиццу. Так что у нас сегодня день пиццы. Чуть-чуть я ее передержала, но ничего страшного. А она, наоборот, получилась такая хрустящая. Посмотрите, какая хрустящая. Ну, сыра чуть мало я еще добавила. Ну, ладно. Нет, она очень вкусная, кстати, получилась. Я кусочек попробовала, там, сломила. Сейчас будем пить чай. А вот моя. Еще хочу показать свои заказики на Озон. Смотрите. В общем, в магазине нашла я нори, водоросли для суши. Хотели суши сделать. И пришлось тоже заказать. Вот такие вот заказала. Здесь 10 штук. Но еще не открывала. Не смотрела, что там. Ну, вроде бы они как бы не сломались нормально. Вот так пришли. Вот. Приходят они вот в таком виде, не упакованы ничем. И уксус рисовый заказала, чтобы он был всегда у нас.
Вот. И порошок, вот такие капсулы. Первый раз заказала. Посмотрим, как он будет стирать. Смотрите, какие прикольные здесь сердечки. Ароматный очень такой запах. У нас уже вечер. Затопили баню. Я сейчас вышла, и на улице такой мелкий снежок идет. И как будто вот так туманно прям все вот. Туман какой-то. Ну, обещают опять метель. Ветрено. Не знаю, как ночью будет опять. Будет ли опять так все у нас заметать сильно. Посмотрим. Сейчас баню затопили. И пойду пока сделаю пирожки. Хочу сделать пирожки с картошкой. Вот, пойду. Обжариваю грибочки с беконом. И лук добавила чуть-чуть, потому что дети лук не очень любят. Они сразу чувствуют. Это я буду добавлять пюре картофельное. И буду делать пирожки. С картошки получается. Пирожки с картошкой, с грибочками, беконом. Вот. Вот, пюре готово. Я добавила сюда уже бекон с грибочками. И тесто у меня уже тоже поднялось. Будем делать пирожки. Вот, все, наши пирожочки готовы. Так, они у меня поджарились. Вот. У меня Лена делала пирожочки такие маленькие. С Миленой. Милена уже свои забрала. Они тоже делали. И, в общем, решила я сделать кормушку для птиц. Начертила. Все приготовила и вырезала. Заготовки все приготовила, но, к сожалению, соединить их не смогла. И поэтому попросила мужа уже, чтобы он соединил все детали, и потом мы уже прикрепили кормушку нашу на улицу. Смотрите, где у нас спит Тимошка. Он любит туда залазить в комнате у детей и спать. Находит себе укромное местечко такое. Вышла на улицу. Буду чистить, открывать дорожку такую до теплицы. Мне надо. Хочу в теплицу закинуть снежочка. Вот. Ну и крышу там надо снег убрать с крыши тоже, с теплицы. Сегодня у нас погода такая спокойная, хорошо. Наконец-то вот первый день такой. Ну еще, конечно, обещают ветер, метель. Но пока что еще спокойно.
спокойно, думаю, поработаю. Открою дорогу. А так, конечно, снегом сильно завалило. У нас снега много. Вот. Ну, чистить будем. Вот. Сука, я уже почистила. О, чуть-чуть устала. Да, тяжеловато. Твердый снег такой с коркой наверху, а внизу уже мягкий. Вот, столько почистила. Ну, иду дальше. Вот еще у меня тут чуть-чуть осталось. 1-2 шага. И доберусь до теплицы. Ну все. Все, дошла до теплицы. Я чуть-чуть внутрь снега накидала. И осталось мне вот по краям почистить и с теплицы снег скинуть. Вот. Сейчас пока пойду домой. Надо кушать, готовить что-нибудь. Буду готовить. Потом опять выйду. Денис со школы придет. Может, он продолжит. Ой, чуть не упала. Так, смотрите. Здесь на этой стороне вообще снега нету, теплицы. Получается, на той стороне только накапливается. И даже возле теплицы снега нету. Вот только вот там девочки вышли на подмогу мне. Помогают. И я чуть-чуть отсюда снег спустила с крыши. Вот. Ну, на этой стороне больше собирается снега, чем на той стороне теплицы. Ну и внутрь чуть закидала. Такие у нас сугробы здесь заснеженные. Пойдем дальше. Так, девчонки себе копают тоннель. Да? Елена вообще соседи ходит. Вылази давай. Провалишься, а то. Сегодня спокойная погода. Единственная в этом году. Ну, имеется в виду после Нового года. Выдалась такая без метели. И дети наконец-то тоже могут хоть на улице поиграть. Милена старается. Все, кормушку установил муж. Так, установили мы ее на столбик. С окна очень хорошо нам видно теперь, как они прилетают. Корм для птичек тоже положили. На этом все. Подписывайтесь на мой канал. Буду очень благодарна вам и рада. Всем пока-пока.